Лавровые листья разламываю на более мелкие кусочки, заливаю водой и ставлю на огонь. Как только вода закипит, убавляю огонь до минимального. И так провариваю 5-7 минут. Вода не должна сильно кипеть, а лишь слегка побулькивать. По готовности кастрюлю закрываю крышкой, снимаю с огня и даю полностью остыть. Остывший отвар обязательно процеживаю. Отвар лаврового листа – природное отхаркивающее средство. Чтобы его было легче пить, можно добавить по вкусу немного меда или сахара и хорошенько размешать. Принимать по столовой ложке 3 раза в день в течение недели. Будьте внимательны, могут быть противопоказания.